Здравствуйте, меня зовут Алиса Афанасьева. И темы моей работы «Как цветы пьют воду». Всем привет, ребята! А вы о том знали, что цветы умеют воду пить? У моей бабушки есть цветов много, она поливает каждый день их. Мама, почему бабушка поливает цветы каждый день? Цветы пьют воду, чтобы расти. Поняла. Почему они пьют? У них же нет ротика. Давайте попробуем напоить цветочков. Вся вода спиталась. Но все равно у цветочка нет ротика, то тогда я сейчас покажу, как они пьют воду. Мы поливаем водой цветочек. У цветочка есть корни. И через корни питаются воды каждый через листочек. Есть у нас цветочек. Его покупают в магазине. Но у него хотя бы нету корня. Зато можно поставить его в свою вазу. И через капельки оно пропитается в бутон. Ребята, мы сейчас будем веселое кое-что делать. И научное. Потрем свои ручки, и он будет научным. Сейчас мы будем эксперимент делать. Бабушка нам не разрешает цветы лить разноцветной краски. Мы купили розы, и мы будем их поливать разной водой. Мы в воду добавили пищевой краситель, но он не стирает больше руки. Если засунуть туда палец, то тогда никогда не стерется. Вот теперь будем отпускать туда цветы. А мы разделили этот цветок напополам, и он будет две краски стоять. Ребята, мы сейчас цветы оставим на 24 часа. Мы завтра посмотрим эти цветы, как они будут краситься. Цветы наши покрасились. Синий – синий, красный – красный, желтый – желтый, синий – синий. Смотрите, ребята, наши розы поменяли цвет. Вот теперь я знаю, что цветы умеют пить воду.